Всем снова здравствуйте. Новый обзор по тому вопросу, почему же у некоторых с магазина болтается и скрипит руль. Я уже тут сделал разбор. Ну и покажу, что надо сделать, чтобы он не скрипел и не болтался. Первое. Ну потом по этапу сборки поймете, как все разбиралось. В общем, вот здесь стоит траверс наш, вот этот верхний, прижимается он вот этими двумя болтами, то есть к перьям вилки. Это сейчас это внутренняя гайка, и вот такой вот гайкой он прижимается сверху траверса, на которую-то вы потом внешне одеваете верхнюю часть руля, то есть трубу с рулем с выносом. Когда вы снимете верхнюю гайку, снимете две крайне блестящие гайки, болты, точнее, это болты. Одна гайка и два болта. Доберетесь вот до этой внутренней гайки. Ее ослабить. Всю вилку снимать вам не надо. Это геморрой, надо провода, гидролинии не дадут вам сильно все снять. Ослабляете его до верхней кромки. И у вас открывается верхний подшипник. Я его уже тут смазал. Я пользуюсь смазкой Рубин, потому что по велосипедам с ними пользуюсь. Вот такая вот смазка, водостойкая смазка для подшипников, втулок. Что тут можно еще? Многоцелевая пластичная смазка Рубин на основе литиево-кальциевого загустителя. Хорошая смазка. Вот. И я подвесил маленько перед, боковку подставил, чтобы у меня колесо вывесилось маленько. И вниз опустилась вся вилка. И открывается нижний подшипник. Вот эти подшипники. Ну, так как если я вот мало ездил, туда грязь еще не набилась, я не стал ничего мыть, снимать полностью. Если у вас уже достаточный пробег и там грязь, надо набить заново смазкой. Все это смазать. Верхний и нижний. Тут килограммы не надо впихивать. Достаточно, чтобы шарики смазались. Я просто уже туда его внутрь вгонял, подшипник, и смазка частично осталась там. Вот, далее. Обратная сборка, это мы все поджимаем кверху и притягиваем вот этой гайкой. У меня сейчас одной рукой кадры могут маленько сейчас теряться. То есть мне сейчас надо освободить вторую руку. Попробую на кронштейн поставить телефон, если получится. Как я все это буду делать? Кронштейн, конечно, ля-ля, ерунда. Не знаю, что там видно. Ой, как все плохо видно. Ну, примерно, хотя бы будет видно. Так, ладно. Попробуем иначе. Ну, вот как-то так. Со стороны будет видно, что я, как я на место посаживать буду. Мы поднимаем колесо и подтягивать начинаем гайку.
Она болтаться будет, ее надо ровно держать. Чтобы все попало внутрь подшипника. Так, у меня по диаметру размера ключа нет. Я пользуюсь сантехническим таким быстрогазиком называется. И все это дело протягиваем. Протягиваем хорошо. Лучше даже взять бы газовый ключ. Ну, кого сил хватает, и этим можно. Проверяем на тяжесть вращения. Чтобы руль другим как бы не был. Не закусывал. Сильно перетягивать тоже нам ни к чему. Все. И не болтался, чтобы и не клинил. Иначе потом вот подшипник зажмет и заклинит. Так, далее. Здесь вот пыльник стоял полурезиновый. Одевается он. Так, конусом внутрь на вилку. Это тоже маленько тут смазочки добавим. Это все меньше воды туда залетало, влаги и прочее. Сдерживающее. Все. И ставим траверс. Он у меня на корзинке тут. Держать не надо. Все. Здесь вот поближе покажу. Вот, давайте еще раз сниму. Далека не видно было, что тут за резинка. Вот она. Гайку мы затянули. Все. И такая резинка конусообразная. Не видно нифига. Вот конус. И конусом вниз. Вокруг гайки. Все. Дальше. Одеваем траверс. И вот эти вот места перьевые должны четко попасть вот сюда. Нельзя, чтобы они сместились. Чтобы это держалось, мы сейчас маленько притравим гаечками. Не болталось. Только потом не забыть протянуть все это дело. Все, маленько придавили.
болтаться не будет пока. И дальше. Шайба. Вот здесь вот паз. Обратите внимание. А вот здесь на рулевой колонке тоже есть паз. По-другому вы шайбу не поставите. Все. Пазик. Здесь вот почему-то с магазина, как они собирали, я не знаю. Вот оно, выбоина. Как можно было что бахнуть его? Когда, наверное, вилку вставляли в рулевой стакан. И вот сейчас выкрутить-то я выкрутил, а вот назад я буду сейчас на резьбу попадать. Мается. Из-за этого, как говорится, косяка. Нам мне не будет давать на резьбу попадать ровно. Ну, попадем. Не такие болты закручивали. Блин, натравись. Не хочет. И вот кто будет снимать полностью вилку, не закоцайте здесь резьбу, то будете мучиться. Даже, наверное, можно будет прибежать к надфилю, дабы сточить вот эту коцу. Да, китаёзы. Что-то у них неплохо получается, но без косяков они не умеют работать. Так как и мы там где-нибудь да на косячим. Вот как вот мне ее сейчас теперь туда загнать? Останавливать съемку. Идти за надфилем. Потому что я не могу ее натравить. Мне через час на работу ехать. Снялась-то она хорошо. Ну, туговато, но снялась. Вот обратно ее накрутить. Это сейчас будет весело. В общем, суть такая. Я остановлю пока съемку. И пойду за доп. Инструментом. Надо убирать этот косяк. Но суть понятна. Когда эту гайку закрутите на место, все протянете, дальше вы знаете, как собирать руль. Также всем этапным осаживаете его полностью. Он должен закрыть эту гайку. Верхняя труба. И хорошо затянуть верхний шестигранник. И тогда скрипы и люфты должны уйти. Все, всем пока. А я продолжу собирать